На конкурс дети читают стихи. Дарья Турыгина, 9 лет, город Старый Оскол. Марис Мюнте, рождественская песня. Радость, радость без конца, звон вечерний раздается. Нам благая весть дается от небесного Творца. Тяжелые колокола, но звон их легок, светел. Слышен он на целом свете, от него душа светла. С мамой, папой запоем мы рождественские гимны. В этот чудный вечер зимний всех поздравим с Рождеством. Елка золотом сверкает в ярких блестках и огнях. Из завета я-то знаю, ангел смотрит на меня. Птички кормлены пшеницей, радость, смех и суета. Все поет и веселится в ожидании Христа. Воплотившись в жизнь земную, счастье людям он принес. Все сияют, все ликуют, днесь рождается Христос.